Сегодня в Украине э, произошло сегодня, ну, совершенно прецедентное событие. Впервые были проведены э, первый тур всеукраинской военно-медицинской волонтерской мобилизации. Э, такие э, учения пройдут в каждом районном центре Совета, 490 районных центров. Сегодня в городе Обухове на полигоне в 10 утра приехали волонтеры, задействовано было около полторы тысячи людей. Волонтеры обыкновенные люди, uh -huh. которых учили утром, как не поддаваться панике, если рядом произошел террористический акт, как оказать первую помощь лежащему рядом человеку, у которого кровотечение или пол полома на нога, куда позвонить. В 12 часов был сымитирован взрыв и пожар на автовокзале, который есть в городе Обухове. После этого приехали, то есть были сотни волонтеров раненых, uh -huh. которые выполняли роль раненых, было задействовано МЧС, Министерство внутренних дел, пожарные машины, вертолеты, скорая помощь, медицина катастроф, Красный крест. Основная задача была, и это на самом деле прецедент, работа государственных структур всех с волонтерскими организациями, гражданскими организациями, самообороной, до все они работали абсолютно вместе. Это было очень нелегко. То есть мы готовили это мероприятие месяц. Согласовывали, состыковывали, пробивали саботаж, безразличие государственных наших всех организаций, которые уже не могут этого все вынести. Но сегодня это работает и дальше, после 10 числа будет составлен график проведения таких учений и организаций территориальной обороны медицинских координационных центров, где просто людей будут обучать азам грамотности. Потому что что происходит во время террористического акта? Первое, это паника. Поэтому работают психологи, которые обучают людей, что нужно сделать. Посмотреть вокруг, сориентироваться и дальше после этого принять ли решение. Или ты поможешь лежащему рядом человеку, или ты сбежишь. И вот это принятие этого решения тебя или сделает человеком доброй воли. А что ты перешла на российскую мову? Это именно заразило. Люди, Заразі. люди, люди Заразі. допомагають людям. Це, це бачите, як, як ви на мене вплинули. Але, але э, цей великий проєкт, який називається Люди допомагають людям. Э, він, э, в цей проєкт задіяний також хлопці, які повертаються з зони АТО. Ті хлопці, яким в тому числі і потрібна психоемоційна реабілітація, коли їм дуже тяжко адаптуватись до цього життя. Цей проектмотиву е Це е мотивує молодь усвідомлювати свою громадянську позицію. Якщо ми піднімемо всю Україну е в такому волонтерському русі, коли кожен буде знати, що йому робити, е куди рухатись, е кого треба допомагати евакуювати, де які дитячі будинки, де будинки перестарілих, я абсолютно впевнена, що і схід і захід наших кордонів зрозуміють, що Україна дуже хоче миру, але готова бути сильною, і наше спільне завдання тобто, цей проект готовий задіяти будь-які політичні сили, громадські організації, волонтерські рухи, державні структури. І сьогодні він вже відбувся, і це це насправді було чудо. Ми відчували наскільки люди були щасливі, тому що відбувається.